подключаем ее на посудомойку. Вот, закрываем дверку. А сначала вот этот лючок закрываем. Туда ложим таблетку, да, ли? Сюда ложим? Порошок ложим. Порошок, таблетку. Закрываем. Потом вот так включаем. Закрываем этот люк. Включаем. Нет. Так, и программу здесь, да, какую-то? Сначала надо программу. И вот она. Выбираешь программу какую-то там D, да, например? Да, вот. Программу можно D. И вот она по циклу работает полностью. Вот символы программы A, B, C, D. Полностью рабочая посудомойка. Мы ее продаем, потому что она не встраиваемая. А мы купили встраиваемую, потому что идет модернизация кухни. Можно вот так вот сделать. Что-то тут будет дальше. Мы что-то сам без этого. Вот мойка. Идет мойка. Это сейчас заполнение идет водой. Она простейшая, у нее даже электроники нет. Вот он пошло, сам переключается. Вот пошло заполнение, мойка, полоскание. Простейшая вечная посудомойка. Ее даже можно внукам передать. Сейчас мы ее выключим. Чтобы выключить, что надо? Вот так. И открывается. Что-то там мыло. И все на этом.